Еще одно подтверждение, почему важно обращаться к правильным мастерам и правильному шапу. Этот трак нам в другом шапе поручили, что нужно будет менять двигатель или делать оверхол. Привезли свой трак, посмотрели, на шестом цилиндре было efficiency 0, сняли головку, посмотрели и сейчас увидите проблемы. После того, как сняли головку, обнаружили проблему вот. Клапан в шестом цилиндре. Вся проблема была отсюда. Мы сейчас головку отдадим на реставрацию, сделают как положено, привезут и поставят. Проверили гильзы шестого цилиндра, там проблем нету. Оказалось, что проблема только в головке. В общем, вывод какой? Тот шап или не знал, что они говорили, или они хотели заработать на таких клиентах. Трак сделаем, выйдет, проблем не будет. Так что обязательно обращайтесь к правильным мастерам, к правильному шапу. Добро пожаловать в Modern Shop.